Всем привет, дорогие друзья! Сегодня будем готовить очень вкусный мясной рулет из свиной грудинки. Мне кажется, это по-настоящему очень праздничное мясное блюдо. Выглядит шикарно и такое вкусное. Уверена, такое мясо украсит любой праздничный стол. Грудинка получается настолько сочная, настолько ароматная, что от нее просто невозможно оторваться. Этот рулет можно подавать к столу как горячим, так и холодным. Он вкусен в любом виде. Посмотрите, какая красота, какое оно нежное. Это мясо можно есть губами, я вам точно говорю. Вкуснятина нереальная. И, конечно, здесь получается, посмотрите, еще вот такая хрустящая корочка. Ах, какая классная. И вот эта, конечно, корочка очень вкусная. Обалдеть. В первую очередь для рецепта надо подготовить грудинку. Посмотрите, какая у меня грудинка. Весом примерно 2,5 килограмма. У нее вот такая кожа, очень чистая. Кожу обязательно надо проверить, чтобы не было нигде никаких волосков, чтобы она была такая чистенькая. Грудинку надо хорошо помыть. Я буду заворачивать вот таким образом. Поэтому здесь я хочу подровнять вот этот край. Срежу кусок мяса. Причем я постараюсь срезать мясо так, чтобы осталась кожица. Просто вот так снимаю. Вот такой кусочек мяса снялся. И здесь у меня осталась кожица. Также я немного подровняю и здесь. Здесь я срезала кусок мяса вместе с кожей, чтобы было ровно. Но вот эту кожу я уберу, я ее срежу, так как эти кусочки мяса я добавлю внутрь. Теперь подготовлю кожу. Немного протру бумажными полотенцами. Теперь я беру линейку и вот такой очень острый канцелярский нож. Буду разрезать кожу. Делать такие надрезы, прорезая. Посмотрите, я достаточно глубоко прорезаю все сало вот это сверху. Теперь отступаю примерно на 1 сантиметр и делаю следующий надрез. И так дальше. Можно это делать и без линейки, но мне кажется, так удобнее. Получается более ровно. Таким образом я прорезаю всю кожу. Посмотрите в итоге, что у меня получилось. Теперь снова переворачиваю грудинку и буду ее мариновать. Не забываем промариновать и вот эти кусочки мяса, которые срезали. Хорошо все просаливаю. Конечно, вы можете мариновать грудинку любыми специями, какие вам нравятся. Я сейчас по отдельности не буду все показывать, а просто буду на глаз насыпать и озвучивать, что я использую для маринада. Черный перец. Конечно, соль, черный перец, вообще все добавляйте по вкусу. Я сюда добавляю перец именно такого крупного помола. Сушеный чеснок, примерно 2 чайные ложки. Здесь у меня копченая паприка. Добавляю такую хорошую чайную ложку. Смесь итальянских трав. 2 чайные ложки. Здесь у меня сушеный розмарин. Такие 2 веточки обрываю. Беру только листики. Сушеный тимьян. Примерно 1 чайная ложка. И также у меня 5 крупных зубчиков чеснока. Натираю их на терке. И для остроты добавлю еще немного хлопьев перца чили. Совсем чуть-чуть. Хорошо все втираю в мясо. Причем я именно мариную только мясо. Кожицу не мариную. Добавляю немного оливкового масла. Буквально 1 столовую ложку. Так специи будут легче втираться в мясо. Я все хорошенечко натерла специями. И теперь вот внутрь выкладываю вот эти кусочки мяса и аккуратно сворачиваю грудинку.
Причем я стараюсь именно специями не запачкать кожицу. Посмотрите, красота какая. И сейчас грудинку надо плотно связать шпагатом. У меня вот такой натуральный шпагат. Я грудиночку хорошо подвернула и завязываю. Я связываю грудинку через каждые 2 разреза, которые делала в кожице. Ну вот, посмотрите, какая красавица грудинка получилась. Я ее хорошо связала. Теперь очень важный момент. Всю грудинку надо очень хорошо обсушить бумажными полотенцами. Если вы хотите, чтобы кожа у грудинки была хрустящей, она сейчас должна быть абсолютно сухая. Все вот эти ниточки, которые висят, можно срезать, чтобы они потом не обгорали в духовке. После того, как хорошо обсушили кожицу, сверху ее надо очень хорошо просолить. Именно соль уберет лишнюю влагу, и кожа получится хрустящей. Прямо втираем соль. Грудинку я перекладываю в форму и отправляю в холодильник на ночь. Она должна постоять в холодильнике, промариноваться. Ничем сверху не накрываю. Кожа должна оставаться именно вот так открытой. Рулет стоял у меня в холодильнике примерно 12 часов. Сейчас я его оставляю на столе, чтобы он прогрелся до комнатной температуры, примерно на 1 час. Кожу хорошо просушиваю бумажными полотенцами. Мясо я отправляю запекаться в хорошо разогретую до 180 градусов духовку, примерно на 2 часа. Затем я увеличу температуру духовки до 220 градусов и буду запекать еще примерно минут 10-15, чтобы была хрустящая корочка. Мясо я ставлю на средний уровень, включен верх и низ духовки. Но, конечно, вы корректируете время приготовления по своей духовке и по готовности мяса. На моем канале около 1000 рецептов вкусных блюд. Чтобы легко найти нужный вам рецепт, просто напишите в поиске YouTube такую комбинацию: блюдо Easy Cook и название блюда, или любое слово по теме рецепта. Рулет я достала из духовки. Он просто потрясающий. Сверху вот такая хрустящая кожица. Пахнет невероятно, очень аппетитно. Сейчас я буду аккуратно снимать нитки. Поддеваю вот здесь снизу, так их лучше видно. И вот так вот буду доставать. Аккуратненько. Опа, вы слышите, как хрустит кожица. Достаю ниточку. Конечно, такое мясо можно есть и холодным, и горячим. Посмотрите, я вот сейчас нажимаю, и вытекает сок. Вы видите? Какая это красота! Я сейчас попробую. Причем я сначала попробую кусочек мяса сочного. Мясо получается невероятно сочное и ароматное. Очень по вкусу напоминает буженину, которая есть у меня на канале, но которая готовится намного дольше. И сейчас я попробую кусочек этого мяса с хрустящей кожицей. Скажу честно, у меня в семье будет драка именно за вот эти участки этой грудинки, там где есть хрустящая кожица. Мы все это очень любим. Вообще, это блюдо тоже еще напоминает еще один мой рецепт хрустящей свинины в азиатском стиле. Здесь как бы совместились все эти рецепты. Это очень вкусно. Кстати, кто не любит хрустящую кожицу, конечно, здесь можно выбрать и кожицу, где она просто такая мягкая и нежная. Друзья, блюдо вкусное и холодным, и горячим. Я его пробовала, когда только что достали из духовки. И сейчас, когда она уже остыла, это великолепно. Я желаю всем приятного аппетита, ставьте лайки, пишите ваши комментарии.
делитесь этим новым видео с вашими друзьями в социальных сетях. Мне будет очень приятно. Подписывайтесь, кто еще не подписан, на мой канал Люда Изикук «Позитивная кухня». И, друзья, не забывайте включать колокольчик, чтобы получать оповещения о выходе новых видео. Всем пока!